Государственный Ужгородский национальный университет Украина с докладом антропометрические расчеты пропорциальных соотношений по цифровым ордопартаментам. Подготовятся смелки Михаилу Михайловичу пока загружается, я, наверное, начну. Вы uh, уже мне представили. Спасибо, спасибо президенту, спасибо членам Конгресса за внимание. Uh, uh, так, uh. как уже вчера говорил uh, Евгений Яковлевич, uh, мы создали ассоциацию судебных стратегий в Украине, создали научно-исследовательский центр студенческой металлургии. И уже на базе этих подразделений были разработаны методы дентальной идентификации, среди которых такие, как метод интенсивности изображения, метод сопоставления пластных объектов и метод контрастного контурирования. И они, в принципе, очень прекрасно работают, но, понимаете, есть такие редкие, но очень сложные случаи, когда э, стомат-статус настолько изменен, что их применение этих методов, представляет некую проблему. Итак, когда эти методы работают не слишком эффективно. Знаете, есть такая фраза Питера Фишера, если вы молодые, не бойтесь, это придет. При любом строении человека мандибулярная кость, кость нижней челюсти, она отрефлируется и возникает частичная или полная адентия. То есть зубы как идентификационные элементы уже отсутствуют. И человека по само статусу идентифицировать невозможно. Кроме того, есть случаи, когда все мы болеем на кариес и э, э, разные болезни челюстного аппарата, но хорошо, если это кариес. А если это парадонтит или парадонтоз, и у вас уже 40 лет полная атрофия кости и тоже нет зубов, как можно идентифицировать? А если это э, опухоли или новообразование, э, кроме того, Самый сложный случай – это когда человек преднамеренно изменяет свой стоматологический статус, с, если он преступник, вследствие комплексного хирургического или ортопедического лечения. И поэтому мы решили, мы решили обойтись к старым добрым дедуктивным математическим обчислениям и создать такой метод идентификации, который бы базировался на константных, в любом случае неизменчивых расстояниях и индексах анатомических и э, попробовать ввести этот метод в э, комплекс ментальной идентификации. И вот самый, самый яркий наверное, художественный, художественный самый яркий художественный пример изменения статуса. этот фильм, наверное, многие из вас его видели, называется 9 ярдов с Брюсом Миллисом и Матю Перри в главных ролях. И одна из моментов фильма было то, что Мэтью Харри как стоматолог так изменил стомат-статус Брюса Виллиса, что э, даже Интерпол его не смог идентифицировать. И мы решили, как же будем делать это мы на базе нашего научно-исследовательского центра в городе Украине? <решили> Итак... Мы, мы используем графический редактор, графический редактор э, Adobe Photoshop, э, на котором мы определяем местоположение ментальных отверстий, фрамен и обозначаем их справа буквой B, а слева буквой F. Э, потом мы соединяем их с помощью между ментальной прямой и э, все обчисления будут проходить ниже этой прямой. Поскольку клинически и статистически этот участок э, челюстного аппарата э, наименее... Он наиболее резистентен ко всем патологиям вообще, что есть в э, полости человека, кроме, наверное, эм, опухолей, что само по себе уже может быть идентификационным элементом и переломом. И потом мы проектируем эти точки ментальных отверстий на верхний край эм, челюсть, нижней челюсти и на нижний край нижней челюсти, и поэтому мы уже строим новую графическую модель. Выглядит она вот так где э, каждое расстояние имеет свою конкретную назву и потом будет использоваться в соотношении. Для каждого расстояния мы делаем 5-7 замеров для точности и потом с и ищем средние квадратические значения каждого из этого замера. И после этого мы производим конкретные соотношения этих специфических расстояний. То есть э, вы, вы видите на экране, что зеленым цветом позначены, позначены именно те расстояния, которые мы, э, с помощью которых мы ищем эти промежуточные индексы, которые видите на экране. То есть вот, например, индекс э, ABM — это пропорциональное соотношение расстояния между нижним ментальным и ментальным перпендикуляром и левым между ментальным и горизонтальным. Видите по формуле, видите на, на экране. И таких индексов два — справа и слева. Вообще-то индекса 9, то есть... Э, 8 индексов справа и слева и еще есть индекс I, который мы определяем как соотношение между ментальных горизонталей к срединной вертикали. После того, как мы нашли эти промежуточные пропорциональные индексы, мы сводим их в матрицу смежности и ищем средние арифметические значения по вертикали и по горизонтали. И после этого ищу комплекс ищем комплексный э, антропометрический индекс, как средний арифметический всех индексов, которые мы нашли до этого. Я знаю, что очень много обчислений, но, как говорил Мстислав Гелдышев, чем э, больше цифр, тем, тем меньше ошибок. Какие перспективы его использования в стоматологии конкретно? Это то, что эти принципы соотношения индексов, если мы их использовали, выделили, все индексы были ниже между ментальной горизонтали. Но если их использовать все выше междоментального горизонтали, то мы можем производить комплексную экспертную оценку атрофии уровня кости и дать ей конкретную численную оценку, что, в принципе, до этого это было нерешенной проблемой. А это дает нам возможность эм, потом спрогнозировать результаты ортопедического лечения, результаты эм, ортодонтического лечения и определить уровень эм, атрофии кости. Э, конкретный клинический пример, вот вы видите, э, это была пациентка, 56 лет, не частичная адентия и две ортопедические конструкции. Мы для нее построили графическую модель и потом делали все по схеме, то есть нашли все расстояния, определили средние квадратические значения, э, произвели их в форме индексов, поставили в матрицу смежности, и нашли э, средние арифметические значения. Вот. И после этого нашли комплексный индекс э, этой пациентки. Но вот та же пациентка, но уже через 12 лет, и поставили 8 костных э, титановых имплантов. И если бы мы использовали методики интенсивности или контурирования, то м, было бы сложно ее идентифицировать. Но поскольку ниже между ментальных индексий ничего абсолютно не изменилось, то э, результаты, в принципе, комплексных и промежуточных индексов будут те же самые, точка в точку. Поэтому если в следующий раз вас спросят, как можно идентифицировать человека с измененным статусом, вы просто ему ответите. Элементарно вас. <свес> все, все, все вопросы. Пожалуйста, Косильячук, доктор. Доктор Косильчук. Шановный Николай, моя старшая Вы называете термины. На вы называете разные предложения, называете альвелярные. В степени есть разные профили, как вы их оценили. Второе. У нас есть депо забор костной ткани. Одно из, где возможность имеет брать юридический травостоматолог, это область между ментальными Соответственно, изменяется анатомия челюстной кости. Третий, пожалуйста. Есть. Э, альвеолярный отросток и уже без альвеолярный аль отросток. То есть атрофированный давно. Это разные морфологические структуры с точки зрения анатомии, морфологии. Как бы ваши исследования проводили? Это мой второй вопрос. И третий. Кто похожие исследования делал? Где вы для сравнения? Вы первый или кто-то для вас использует подобные исследования? Спасибо. Спасибо. Хорошо. Ну, э, начну, наверное, с конца. Это исследования не мои, они все под руководством профессора Костенко. И э, вот, э, когда мы говорим о атрофии кости нижней челюсти, то вообще-то нижняя челюсть, мы говорим не об альвеолярной атрофии, а об атрофии альвеолярной части, потому что нет альвеолярного отростка нижней челюсти, это анатомический. В принципе, есть, эм, есть эм, коэффициенты, не коэффициенты, а показатели атрофии австралийского судового э, адонтолога антрополога Клемента, где он э, определяет степень атрофии за коэффициентами С1, С2 и С3. То есть, смотря на то, насколько уменьшилась высота кости, он, соответственно, э, дает да, э, некоторое значение. Но видите ли, вот в Украине э, мы не встречали... Мы проверили кучу литературы, и мы не встречали, как можно... Есть степени атрофии, но как можно численно, конкретно определить, вот степень атрофии 1,26, припустим, или степень атрофии 1,35, или степень атрофии 0,35. Потом если, потом, если эти результаты классифицировать и сопоставить со степенями атрофии, припустим, за разными исследователями, то мы можем спрогнозировать, можно ли сделать имплантацию, потому что степень амфиемии небольшая, или нельзя. Спасибо так. большое. Ну, для примера. Спасибо, Александр.